будем идя в гости к вам. Вы приглашали, наверное, помните. Плащик, ну что вы ему бы на гвоздике? Ой, да у вас же там убрано в комнате. Я уж на цыпочках, я уж на кухоньку, не натоптать бы где, не наследить бы где. И я без гостинчика, с денежкой глухенько, где чего лишнего, прямо хоть выкради. Тут и соседки за долгом приспичило, и за квартиру 2 года не плачено. Извиняюсь, еще для приличия, что-то хозяйка глядит озадаченно. Как же я к вам не в новом платье, да не своей же волею. Ах, на меня ли заварку тратить, а кипяток тем более. Сахар, помилуйте, это слишком, мне от смущения свело живот. Тронусь обоим своим умишкам. Ах, на тарелочке бутылка вот. Спрячьте розеточку и варенье, я без варенья едва жива. Чем за такое, за расположение вас позабавить хозяева? Тем ли, как в наших селениях на зиму фрукты, овощи берегут. А на парадах и массовых праздниках мне вспоминается ванны будут. Как оценила идею брака, годы идут пурпуанипа. Или же тем, как жила собака на иждивении у папа. Силы фантазии на пределе, переиначу любой сюжет. Выверну челюсть любой идеи, вам интересно? Похоже, нет. Кусятся кисло, сжимают губы, того гляди выпроводят по уму. Господи боже, за что, почему бы, не понимаю и не пойму. Мало ли сколько и в ком амбиций провела, то она куда важней. Надо бы выслушать и изумиться. Нет бы по матери и за шеей. В шею излишне, как чай с вареньем или ракетой по воробью из-за беседы, из-за угощения. Благодарю. Можно? Я закурю. Кухня и за день не сможет проветриться. Не беспокойтесь, тогда я на лестнице. А если на лестнице дворник рассердится, если на улице бабки надуются, вот, мол, позорище, баба курящая, значит, и пьющая, значит, гулящая. Из-за таких-то мы богом обижены, мордой бы в землю шалаву бесстыжую. Мордой бы в землю, ворота бы сажаю. То-то б мы зажили. То-то б мы зажили.